Всем привет! И сегодня я буду показывать, как можно слепить какого-нибудь человечка из природных материалов. Вам понадобится, вы можете другое сделать, но у меня вот такая вот штучка, я не знаю, как она называется, морковка маленькая, и вам еще понадобится 4 спички. У меня пластилин, чтобы скрепить вот так вот голову. Сейчас мы начнем. Так. Вот, берем морковку и вставляем вот такие вот обрезанные спички в нее. Так, первая рука готова. Так. Сейчас. Так. Вторая рука готова. Вот. Теперь будем делать ноги. Эту вот штучку нужно убрать. Вот. Теперь втыкаем ноги. Вот, получился у нас почти человечек. Берем какой-нибудь клей или двухсторонний скотч, но я беру пластилин, потому что ни клея, ни двухстороннего скотча у меня нету. Так. С пластилином у меня не получилось, так что я втыкнул спичку. У меня вот такая вот получается. И еще можно взять фломастер. Я взял черный и делаем лицо. И вот такой вот человечек у нас получился.